Михайлович, и очень много вопросов еще у людей по поводу токсичных отношений. Ну, то есть бывают в семье отношения, которые, как кажется человеку, их разрушают. Но что вы можете по этому вопросу сказать? э, Токсичные, кому кажется, что Ну, разрушает? приходят люди на консультации и говорят о том, что я не могу жить с этим человеком, он меня разрушает. Банально называют этих людей токсичными. Сейчас в обществе такая вот, В этом скажем плане. так. Так, и что? Вот скажите, пожалуйста, вот что делать, если вот два человека, скажем так, связаны узами семьи, либо родственные отношения мама-дочь, Ага. там, сын-отец, брат-сестра, не могут вместе находиться, что в этой ситуации вы Ну то есть посоветуете? один Да, из моделей семьи, там, да, вот этих родственников, один из вот этой модели, он считает, что другой человек очень токсично да, влияет на него, да? да. Фух. Ну, конечно, идеальным вариантом, ну, в данном случае будет, конечно, это физическое, то есть удаление. Это, по крайней мере, поможет посмотреть, на мой взгляд, э, пожить друг без друга какое-то время, поможет и тому, и другому увидеть свои привязки, то есть в чем они заключаются. Потому что токсичность, ну, такое слово не совсем, конечно, нормальное, она ведь, как и любая другая связь, взаимодействие, она же двухсторонняя. И если человек ощущает или говорит, что другой человек по отношению к нему такой выполняет роль токсичности, это значит, что в этом человеке тоже есть что-то такое, что притягивает какие-то такие эмоции разрушительные. И значит, сам он является либо в какой-то степени генератором таких же или ответной волны, которые еще больше заряжают того человека на такого рода действия. И они друг друга постоянно распаляют. И вот физическое удаление, пусть даже на какое-то время, оно поможет посмотреть другими глазами на их взаимоотношения. Это как бы первый момент. Потом каждый сможет принять для себя выводы, как жить дальше. Либо посоветоваться с кем-то еще, проанализировав уже вот после вот этого расхода, что конкретно проявилось. Да? Может быть, он завтра разошлись, и завтра он скажет: ой, жить без него не могу, или так привык к его вот этим постоянным, скажем так, влиянием, что что-то скучно стало, да, ну как бы так. Либо наоборот, он получит какой-то энергетический потенциал, взрыв, и не захочет больше как бы и приближаться, потому что будет чувствовать, что без этих токсичных отношений он как бы расцвел, да, у него все стало получаться. Значит, кто-то выполнял такую функцию, ну, энергетического вампиризма, так еще такое тоже есть понятие. И каждый сможет сделать вывод. Если физически невозможно разойтись, конечно, можно работать с фантомом человека. Ну, то есть представлять, что перед вами сидит этот человек. Иногда люди, вот сложность в чем? Люди не разговаривают друг с другом, не общаются. И когда один из таких людей приходит и говорит, что вот у меня отношения такие сложные, я говорю, первым делом, вы можете с этим человеком вместе обсудить какие-то вопросы, которые мы сейчас с вами наметим. Человек сразу такой: ой, да вы что, да он никогда в жизни, он не сядет, он это вообще не понимает, ему это не надо. Я говорю, хорошо, тогда можно поговорить как бы с ним, но такое называемое понятие фантом. То есть вы представляете, что он сидит с вами перед столом, ну, за столом, и вы с ним общаетесь, ну, с таким воображаемым человеком. И впрямую задаете ему вопросы, отвечаете, понимаете, где у вас какие-то есть вот эти моменты привязочек, что наиболее реагирует на какие моменты. Вот это когда вы не можете разойтись. И тут главное, на мой взгляд, понять, в какой точке вашего физического тела или в каком месте вашего физического тела существуют вот эти привязки, ну, как вот вы правильно сказали, что оказывает токсичность. Ну, у кого-то в голове, у кого-то там сразу чувствует в сердце, кто-то там вот печень начинает болеть, кто-то суставы ломит. То есть куда бьют вот эти токсичные выбросы? После этого уже можно дальше разбираться, потому что каждый наш орган влияет на определенные системы. Голова отвечает за мысли и связь там с духовным. Колени — это уже совершенно другое, печень третье, поэтому надо уже конкретно разговаривать. Спасибо.